Ты выходишь на солнце и вдруг чихаешь. Это не аллергия. Это фатический рефлекс чихания, который есть у каждого четвертого человека. Когда яркий свет попадает на сетчатку, сигнал идет в мозг и случайно активирует соседний нерв, отвечающий за чихание. Получается ложная тревога. Ученые считают, это генетическая особенность, доставшаяся от предков. Если ты тоже чихаешь на свету, ты не один, просто надень солнечные очки. Подпишись, впереди еще больше удивительных фактов о теле, рефлексах и скрытых возможностях нашего организма.